Самое печальное, с чем можно попасть при покупке автомобиля с пробегом, это кузов. Например, кривой, если нарушена его геометрия, и весь перешпаклеванный после серьезного ДТП. Но второе, не менее печальное, необходимость ремонтировать или менять двигатель сразу после покупки автомобиля. Послушайте, как звучит полумертвый двигатель Volkswagen Jetta объемом 1,6 литра. Сразу после старта двигателя стук слышен даже из салона автомобиля. При холодном старте и повышенных оборотах двигателя слышно так называемое дизеление мотора. Еще немного вперед, обороты упали, и стук поршневой уже слышен отдельно и отчетливо. У меня на канале уже лежит большое руководство, как самостоятельно выбрать и проверить автомобиль перед покупкой. А можете просто заказать услугу автоподбора в Москве. Пишите в WhatsApp или Telegram контакты под видео и в профиле канала.